литературы в группе 102. Заходи. Дима, извини, что я ни в кокошнике, ни в вечерней платье. Я не знала. Практически не соответствую твоей красоте, не зубали, извини. Дима пришел, сам пришел. сегодня напьюсь. Ой, думала, все, праздники закончились. <связать> Опять гадство напьюсь. Димка, а что случилось? Чего ты пришел? Нет, просто на улице холодно, чисто погреться. <связать> Дима, а зачем ты пришел? Скажи мне, пожалуйста. Учиться пришел. Димка, придется и завтра напиться. Да? Димка, я ж так сопьюсь. Все, а женский алкоголизм, он неизлечимый. Димка пришел. Ничего себе. Собостик. Я, Димка, все думала, делать мне татуировку или нет. Я теперь знаю, сделать даже значок. что. <свят> на левом предплечье, ближе к сердцу, причем крупненько так, но только не знаю, готическими буквами или русскими. Наверное, через дефис сначала готику тисну, а через дефис русский алфавит. Он, Темка, завидует, он думал, что я напишу все-таки Байшев, нет, Темка, извини. Ты меня сфотографируешь? <свят> нет, Папу. снимаю на видео. Ой, бак, ну, в Ютубе выложи и напиши. Нет, ВКонтакте, ВКонтакте. И напиши. Радость преподавателя по поводу захода ученика. Не ори, так там, не слышно, что на видео. Все, Тём, выключай, я и так уже...